Всем здравствуйте, с вами я, Аннушка, вокальный терапевт, певица, психолог. И сегодня мне хочется чуть более подробнее раскрыть тему голоса, почему его так важно раскрывать и хотя бы ходить на такие вот разовые мероприятия, которые я провожу, где вы можете свободно позвучать, поисследовать себя с помощью звука своего голоса, понять, где у вас есть какие-то моменты, где вы себя зажимаете и не даете своему голосу раскрыться. Но для начала давайте начнем с того, почему вообще нам важно, вообще любому человеку раскрывать свой голос. Во-первых, голос задействован в абсолютно каждой сфере нашей деятельности, нашей жизни. Мы просыпаемся утром, мы говорим «доброе утро» своим любимым, дорогим людям. Мы идем на работу, мы там каким-то образом коммуницируем с определенным голосом. Нам нужно выступить с презентацией перед коллегами, сказать тост на корпоративе, юбилее, поздравить маму, брата, свата. И поговорить так с начальником, чтобы он услышал и поднял зарплату. В общем, без комментариев. В любой сфере наш голос задействован. У меня есть книга «7 секретов исцеления звуком», и тут говорится, что даже с помощью звука мы можем влиять на свое здоровье, звуча особым образом. То есть у каждого органа у нас есть определенная частота, на которой он вибрирует. И здоровый орган вибрирует на одной частоте, нездоровый на другой. И с помощью своего голоса мы можем так повзаимодействовать с собой, со своим организмом, что вывести на более здоровые частоты свой организм. Так сказать, оздоровительное звучание, исцеляющее звучание, когда вы приходите к более гармоничным частотам. Да? В целом, каждый человек, у каждого человека есть своя энергетика, если переходить к более таким тонким вещам. И порой даже если вы молчите, но вы в плохом настроении, это чувствуется. И это считывается окружающими. Конечно, если они совсем не... Да, если они совсем не чувствительны. У меня с помощью голоса раскрылось очень тонкое чувствование других людей, и это случилось не сразу. Сначала я выступала, пела для себя, мне это нравилось, мне нужно было как-то выплеснуть все свои эмоции, все то, что не позволялось в моем воспитании, да, у меня достаточно строгое было воспитание, и именно в пении, на сцене я могла вот выплеснуть себя настоящую, себя цельную, целую, и это хорошо воспринималось. Да. Как будто бы даже на сцене я была более целостна, чем в жизни. И что вам хочу сказать? Зачем вообще вам раскрывать свой голос? Я вот сегодня, в последнее время стала замечать, смотрю некоторых экспертов, к некоторым я даже обращалась, и вижу моменты, у кого-то челюсть зажата, и думаю, господи, как человеку прям хочется помочь, как вот он может с такой вот зажатой челюстью вот так вот привлекать клиентов, и, блин, ну вот как хочется прям освободить, да? Это один момент. Другой слишком так напористо разговаривает, ведет сторис, и не хватает мягкости в голосе. И я это замечаю и подумываю насчет курса для экспертов. Но пока даже вот эксперт, вы не эксперт, человек, который хочет для себя улучшить звучание своего голоса, практика решает все. Вот я сейчас пришла с выступления, я хожу и тренируюсь
Потому что я понимаю, если я не буду тренировать свой голосовой аппарат, это как те же мышцы, которые со временем превращаются в очень дряблое такое состояние, если вы не тренируетесь. И голос – это, конечно же, совокупность нескольких факторов и энергетики, и там выспались вы, не выспались. И один из важных факторов – на тренированности вашего голосового аппарата. И, как хорошо сказала одна из моих клиенток, я вот хочу, но чего не хватает мне для того, чтобы звучать так, как мне хотелось бы? Не хватает новых нейронных связей. Я привыкла каким-то образом. Рисунок моего голоса выглядит вот сейчас вот так, как мне не нравится. Да? И хотелось бы образовать новые нейронные связи, чтобы понять, что мы делаем вдох низом живота, и от этого меняется звучание. А не от того, что мы, например, такое поверхностное дыхание используем в звучании. Это один момент. Конечно, их очень-очень много. Один из таких приятных лайфхаков могу вам дать. У меня где-то было масло мяты. Для горлового центра очень хорошо масло мяты, эфирное. И если вам нужно где-то выступить, или вы в целом хотите раскрывать вот этот горловой центр, чтобы вам звучалось и взаимодействовалось с этим миром, с этим пространством более гармонично, используйте масло мяты. Там несколько можно масел использовать, но мне вот нравится мятное больше всего. Итак, я думаю, достаточно полно я объяснила, зачем же каждому человеку звучать, почему это важно. И наверняка вы где-то кто-то узнал себя. И, может быть, еще какой-то индивидуальный случай, тогда уже пишите, да. Конечно же, их очень-очень много поводов, по которым ко мне обращаются люди в плане звучания. Есть, когда вот я недавно вспоминала клиентку со своего города, когда прижала так, что просто не могла звучать. Очень стрессовая ситуация произошла в жизни, ком в горле, нет возможности вообще как-то проявляться. И с помощью моих занятий она потихонечку ходила и подраскрыла себя. Стала не просто, вот знаете, так чисто технически звучать, а в целом она стала более открытой, более доверяющей этой жизни. И также она была у меня на более такой глубокой проработке. Это уже как к вокальному терапевту она ко мне обращалась. А вокальный терапевт занимается тем, что помогает с помощью звучания убрать блоки, зажимы и то, что вам мешает целостно взаимодействовать с этим миром. То есть это как поход к психологу, только в разы эффективнее, по моим ощущениям, потому что голос – это сильно действующее средство. Вы можете тихим голосом заговаривать какие-то свои проблемы и очень-очень долго ходить, так, и из ума функционировать, да, из ума какие-то моменты решать. А можете просто начать звучать, и ваша психика моментально выдаст вам то, с чем вам нужно работать. И это всегда так. Потому что голос, он очень близок к нашему телу, и голос, и горловой центр – это вообще про правду, про нашу честность с собой, нашу честность с этим миром. Думаем одно, говорим третье, чувствуем вообще 10. И вот такой рассинхрон, его можно убрать с помощью вокальной терапии, с помощью тех практик, которые я даю, потому что, конечно, я опираюсь на какой-то базис, на фундамент, но все равно я пропускаю через себя, и я даю то, что считаю нужным, уже опираясь на свой индивидуальный опыт, да, на свою практику. И также на свою природу. А природа у меня более такая чувственная.
И поэтому я веду программы для женщин, потому что это соизмеримо, как-то очень конгруентно со мной. Вот, и поэтому я приглашаю вас на практику по свободному звучанию, где мы не просто, знаете, там, позвучим, ну да, а я глубоко погружусь в запрос и проблему каждой участницы. Вы сможете пообщаться со мной лично, задать вопрос. Не просто получить там одну строчку ответа, а глубоко посмотреть на свой запрос с разных сторон и пойти уже в практику с намерением на исцеление, на освобождение от каких-то блоков, на проявленность, на освобождение от страхов. И, в общем-то, я рекомендую вам, потому что цена весьма условная, да, там, не знаю, вы как хотите это понимаете, к черной пятнице, не к черной пятнице, к черному понедельнику, просто. У меня сейчас пока есть поток, берите и пользуйтесь. И вообще, если у вас есть намерение как-то, понимаете, голос, вот он лично, то, что я занимаюсь своим голосом, очень сильно поменяло меня. Как личность, как человека, как женщину. И это невозможно, этого невозможно избежать. Потому что то, что в вас, да, вот голос, где он находится, вообще, как он образуется. Да. Вот этот механизм дыхания, звучания, он формируется с детства. И когда мы туда вот проникаем очень глубоко и систематически начинаем с этим взаимодействовать, открывается абсолютно новый мир. Вы откроете новую себя. Почему у меня называется клуб, вот эта группа, да, «Голос преображения». И мои участники, они действительно преображаются. Они получают результаты со своими клиентами. Кто-то повышает ценник, потому что я поняла, какая я. Я поняла свою ценность через свой голос. У меня огромный опыт. Вот серьезно, огромный опыт и в сфере психологии, и в сфере голоса, и в сфере коучинга. И вообще как девушка, которая все время в этом. Я все время в этом. Это как в 18 лет я закончила плавание, я все равно продолжаю плавать. И уже больше 12 лет я все равно пою, я все равно прохожу много обучения, тренингов. Вот этот концентрат передаю своим клиентам. Почему все мои программы глубокие, VIP-сопровождения, обычно, кто понимает, да, вот эту ценность, да, не просто там до, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Это тоже хорошо, это тоже неплохо. Это базис. С этого было бы хорошо начать. Но почему я получаю, да, раз за разом такие восторженные отзывы? Да потому что это глубоко, это глубина. Если вы готовы к этой глубине, это круто. Если нет, приходите хотя бы, да, вот на такие разовые спевки, распевки. Просто читайте стихи вслух, просто читайте скороговорки. Взаимодействуйте, практикуйте говорение, не молчите, проявляйтесь. Это важно. Это важно. И я вам искренне желаю, чтобы вы открыли себя новую с помощью своего голоса. Это уникальный опыт, который доступен каждой женщине, каждому человеку. Ко мне и мужчины ходят на занятия. И это для меня это любовь. Для меня это наслаждение. И я хочу вам передать вот это состояние, чтобы каждая из вас звучала, проявлялась, получала наслаждение от своего голоса, от проживания своей жизни и от раскрытия своей новой энергии. Надеюсь, я немного вас вдохновила или много. Жду вас на практикум, который состоится уже в эту субботу. Мне пишут по поводу записи.
запись будет. Вы можете заранее написать свой вопрос. И поверьте, я очень хорошо чувствую поле группы, даже если вас по каким-то причинам не будет. Конечно, лучше, чтобы вы были вживую. Но, например, по опыту предыдущей практики, как я где-то размещала здесь отзыв, что девушка просто расплакалась от того, что я очень точно попала в причину, первопричину, да, там ее какого-то состояния. То есть с помощью голоса вы можете вот на моих занятиях решить 1, 2, 3, 4, 5 много задач, да, потому что я не просто тренер, да, я вокальный терапевт, человек, который работает с психикой через звучание, да. И даже по вашему сообщению я могу вам точно, плюс-минус, да, там сказать, что с вами, что бы вам подошло. И не договорила, да, по опыту предыдущей группы, даже в записи вот такой эффект, когда я просто прочитала сообщение, настроилась на человека и говорю, посмотри вот в эту историю, что там у тебя было. Да, и человека пошло очищение, освобождение, эмоциональное очищение с помощью голоса. Потом она пошла в практику, и это все в записи. Это на всякий случай, да, если вы не успеваете вживую. Но вообще приходите вживую. Это уникальная возможность, где вы сможете, правда, что-то поменять в своей жизни, что-то такое важное, что вы, возможно, прячете от самой себя. Открывайтесь, будьте смелее, все получится. Это подойдет и экспертам, и простым людям, простой женщине, домохозяйке, бизнес-вумен. Приходите на мастер-класс, он для вас. Все, обнимаю вас. До встречи.